Друзья, записываю этот видос, как я шел в СЗЧ. Совет тем, кто хочет повторить мой подвиг, идите один. Подельника с собой не берите, потому что это будет головная боль для вас. Я и шел ночью, ну, на вечер и шел, и мне надо было до 12 где-то скрыться, потому что зайти в город, и в городе скрыться, потому что 12 часов уже комендантский час и ходить передвигаться нельзя было, патрули ездили. А очень тяжело в городе скрыться где-то, переночевать, если у вас нету знакомых в этом городе. Вообще без понятия, куда идти. Голодный, холодный. Идешь. Ну, я придумал. Я пошел на заправку. Там прыгнул к человеку. Короче, пацану он меня подвез до автостанции. Я приехал на автостанцию автостанция закрыта и там комора ну короче будка охранника а там охранник сторож дед дедушка такой лет 60 но я же был по форме я же по форме в созвече шел я говорю дедушка надо до утра перекантоваться переночевать а утром я поеду типа в 7 утра 8 8 часов первая шутка была но он мне короче открывает такое небольшое здание типа 7, 7, на 3 где-то такое. Небольшое, там эти лежаночки такие сделаны. Открывать, говорю, спи до утра. Там тепло, короче, батареи. Заря... Можно зарядиться. Я думаю, это ты что, лафа вообще. Все, я переночевал, он утром там еще подбудил меня. Я обулся, берца зашнуровал, короче. И смотрю, ж куча военных на маршрутке. А хрен пойми, военные какие, блядь, ТЦК. Не по... Фо... по форме нету отличия. И, короче, я прыгнул в маршрутку, где все военные. И впереди меня было, я знал, что много блокпостов. А как эти блокпосты объехать, потому что у меня даже документов нету толком. Если бы я был по гражданке, у меня был паспорт, то да, это еще одно. И, короче, первый блокпост, нас пропускают маршрутку эту. Второй блокпост тоже пропускают, третий блокпост тоже пропускают. Ебать, я думаю, это меня проносит. А что пропускают, потому что тупо все военные. Я не знаю, они, наверное, постоянно этих военных пропускают туда-сюда. Дебаты думают, вот это повезло, вот это фартануло. Короче, я доезжаю до определенного города и называю местность, потому что видео посмотрят как украинцы, так и русские. Так что я не хочу рисковать. Доезжаю до города и думаю, что здесь уже страховаться я не буду, Ой, точнее перестрахуюсь, потому что рисковать дальше не буду ехать маршруткой, потому что следующие блокпосты мне точно не повезет. Я думаю, короче, в городе Первомайск я сел на поезд, поехал, доехал до Черкас, в Черкасах был до вечера ждал поезд до Чернигова. Так я поездами проехал, чтобы на маршрутке не доехал бы, потому что блокпосты мне сняли а на поездах доехал. Просто надо с головой думать, когда идешь в СЗЧ. Обойти все эти лазейки, все пути. И все будет хорошо. Самое тяжело было это идти через полигон. Потому что там я мог подорваться, блядь. На чем хочешь. Ну, прошел еще ночью, вечером, уже темно было. И кроме полигона я шел по рельсам, вышел через кусты на рельсы. И шел по рельсам где-то километров 10, наверное немало тоже. В берцах по рельсам ноги, блядь, жуть как болели, короче. Но я дошел. Дошел до села, потом по селу ходил, потом до города. Как-то так. Так я и выбрался. Всем добра. Подпишитесь на это.